раз думали о том, что у всех наших детских страхов есть реальная почва? В детстве меня мучил один кошмар. Поздний вечер, мама на кухне моет посуду. Во входную дверь стучат. Я иду открывать, подхожу к двери и слышу оттуда тихий и до жути пронзительный шепот. «Открывай!» Руки трясутся, становится страшно. Шепот продолжается. «Ну же, открывай! Смелее! Я все равно иду! Давай, открывай! Открывай!» Бегу к маме, дергаю за рукав. Мама нехотя подходит к двери, но не слышит ни стука, ни шепота. Разворачивается и уходит заниматься своими делами дальше, а я остаюсь у двери. Разворачиваюсь уходить, и снова стук, и шепот. «Видишь? Открывай! Открывай!» Убегаю в свою комнату, закрываюсь изнутри, сижу до темноты. Ночью просыпаюсь от тихого стука в окно. Живу на 8 этаже без балкона. Приподнимаюсь на кровати и вижу тонкий длинный палец, который тихо постукивает в окно. И слышу шепот. «Открывай!» Не верьте мне, смейтесь, придумывайте глупые отговорки, но я же знаю, что это все правда. Я обошла много форумов и сайтов, спрашивая про то, что со мной происходило. Я еще не встречала хоть одного толкового объяснения или совета. Люди предлагали снять порчу, позвать священников всяких, креститься и самой крестить ребенка. Сейчас это казалось бы глупыми сказками, навеянными больным детским воображением. Я хочу знать, что это, будь оно монстром или призраком, без разницы, я хочу знать, что это. Потому что уже третью ночь меня будет дочка со слезами на глазах, рассказывающая о дяденьке, который стучит по ночам в ее окно и шепчется. «Открывай!»